проблемы, сколько их не счесть. Главное не падать, совесть знать и честь. Множество препятствий будет на пути. Не сходи с дороги, вперед иди. Поднимайся выше, не теряй мечту. Знай, что все преграды с верой по плечу. Выбирай ты путь свой, истина проста. Будь самим собой, не сдавайся никогда. Сделай шаг по